Добрый день! Здравствуйте! Сегодня мы приветствуем вас на нашем канале «Сплетни Свет». И сегодня мы хотим с вами поговорить вот о чем. Мы будем сейчас вспоминать, каких красок в вашем гардеробе больше. Одежда – это отражение внутреннего мира. Так вот, каких тонов одежда преобладает в вашем гардеробе? Вспомните, пожалуйста. Светик, ты тоже вспоминай. Что я хочу сказать? Как бы у нас есть 4 времени года. Да? Лето, зима, весна, осень. И каждому времени года соответствует определенная гамма красок. Цветовая гамма. Вот если возьмем весну, это краски какие? Это краски яркие, радостные. Значит, времени года весна соответствует цвет желтый. Вот если у вас в гардеробе преобладают вещи желтого цвета, то вы явно человек весна, и психотип, родственный, по сути, времени года весне, сангвиник, то вы сангвиник. Вот если у тебя одежда ярких тонов, то ты сангвиник. Если тона более сдержанные, приглушенные, то ты человек лета. То есть, не то, что человек лета, как бы, это соответствует времени года лета. А, значит, психотип, близкий, родственный со временем года, то есть с летом, это у нас, скажи мне... Меланхолик. Меланхолик, правильно, меланхолик. Человек-флегматик, подожди, вначале про меланхолика. Меланхолик – это человек такой, как тебе сказать, весь в себе. Спокойный, да? Меланхолик. Он пассивный такой, как бы спокойный. Как его еще назвать? А цвета какие в одежде у него? Я хочу меланхолика отхарактеризовать, какой он. Рассудительный, ценит упорядоченные отношения. Вот такой вот меланхолик. Ближе и родственный цвет, по сути, ему голубой. Голубой. Вот если у вас преобладает голубой цвет в одежде, то вы ближе к психотипу меланхолика. А если вот, чтобы немножко его как-то приподнять? Если добавить вот цветовую гамму оранжевую, желтую, то это будет его вот этого немножко человечка маленько как бы более радовать и более веселить, вот так скажем. Да. Поэтому имейте в виду, голубой нужно разжижать желтым, оранжевым, и это как бы придаст действие, импульс вот к действию придаст вот этот цвет одежды. Дальше, значит, если вы человек уравновешенный, спокойный, сосредоточенный, стабильный, то вы основной тип флегматика. А флегматику соответствует время года осень. Осень, то есть и краски у вас в гардеробе тогда будут более насыщенными. Если вот желтый, то он вплоть до золотого, контрастный. Вот как бы вся гамма красок будет насыщенной. А его нужно там успокаивать. Он сам как бы уравновешенный, да. Вот если взять, например, добавить холодных оттенков, да, то этот человека будет больше, он и так достаточно гармоничный человек, но это его будет стабилизировать, вот, как бы, да. А если добавить желтых тонов, он будет более как бы приветливый, более раскрепощенно себя чувствовать вот в этой цветовой гамме. Да. А вот осень тоже вроде бы пора контрастов, да, вот яркий там, желтый, а вот контраст белого и черного, это соответствует, вернее, даже ближе к зиме, к времени года зима. Да, это холодные, глубокие краски такие, это вот они более родственны зиме. И человек зимы – это тот человек, который предпочитает вот такие вот тона
Но если красный, то вплоть до алого, вот, так, как бы вот, или до малинового, там, да, вот это глубизна. Насыщенный это осень, а глубокий это зима. Да, и психотип ваш холерик зимой. Да. Холерик зимой, активный. И у вас в гардеробе, между прочим, вот как раз вот эти вот яркие, ну глубокие, будем говорить, красные. Если вы любите много красного, вот такого вот красного, то вы активны. Холерик, я сказала, да, зима это психотип холерика. И это человек активный, темпераментный, даже иногда чересчур темперамент из него бьет. Тогда нужно его как-то успокаивать, наоборот. А успокаивать вот его как раз будет вот прохладная гамма тонов, холодная, то есть голубая, опять же. Уравновешивать будет вот флегматика. К флегматику я не сказала, его родственный цвет, по сути, зеленый. Он его, как бы, ему вот спокойно, хорошо, не говорила, да, это, вот, да. А холерику, ему что нужно? Его тоже прохладные тона, они его успокаивают. Вот этот гасит чуть-чуть темперамент его. То есть, если вдруг я собираюсь куда-нибудь к человеку, который такой... Голубой одевай. Это приглушит твой темперамент. Вот. А если зеленый, то это тебя как бы уравновесит. Нет, я хотела сказать, вот, к примеру, я иду куда-нибудь на совещание, и человек, как можно использовать? Да, самое интересное, вот эти вот, если, например, у вас начальник психотип холерик, вот такой вот активный, блин, на месте не сидит, вечно все ему что-то нужно, куда-то вперед из песни. Если вы хотите от него что-то добиться, чтобы он там немножечко приостыл, да, одевайте голубое. Вот с голубым зайдешь, он же не будет таким злым или таким активным. Они же даже красная вплоть до агрессивности. Вот эти как тряпка. Да, поэтому голубое это уже не будет их злить. А если вы придете в красном, это его наоборот больше, между прочим, раззадорит. Вот, как бы, да, хоть мы и считаем, что подумаешь, краски, они на нас не действуют. Ничего подобного. Мы жилище, в общем-то, оформляем, каждый в своих тонах. Какой цвет присущий ему вот там, вот в глубине души, как он на него влияет. Ну, это уже вот по психотипам мы прошли. Соответственно, жилище... Вот я вообще люблю, конечно, яркие цвета. Немножко про себя. Я люблю яркие цвета. Но я вряд ли холерик. Ну, я больше весна, ты сангвиник. Смотри, вот кухня у меня в красном тоне. Но опять же, в каком красном? В глубоком красном тоне. Ну, опять же, подожди, если бы у тебя все было в красном, ты бы тут, конечно, диско танцевала. А у тебя же он, видишь, нейтральный, где серенький, где беленький, где такой вот, как бы... Ну, понятно, ну ладно. Ну, все, мои хорошие. Хорошая тема была. Всем спасибо за внимание. Если кому понравилось, ставьте пальчики вверх. До свидания. Пишите нам. Всего доброго. Всего доброго.